Добрый вечер, в эфире программа «Объектив. Позиция». Меня зовут Евгений Наприенко. Сегодня в нашей беседе мы обсуждаем проект Налогового кодекса Украины, который на этой неделе опубликовали и вынесли на всеобщее обсуждение. Так называют этот процесс в налоговой администрации. Накануне в Харькове встречали целую делегацию из представителей Министерства финансов, налоговой администрации, центрального аппарата и даже Национальной академии наук. Гости из Киева приехали в Харьков, чтобы с харьковчанами, а также предпринимателями, экспертами из других городов, близлежащих к Харьковской области, обсудить проект налогового кодекса. Так вот, что поменялось с тех пор, как документ в первом чтении приняла Верховная Рада, и до тех пор, как его опубликовали в «Урядовом курьере», об этом, собственно говоря, и пойдет речь в нашей сегодняшней программе. У нас в гостях сегодня Кирилл Храбко, координатор предпринимательской инициативы «Уряду ЗМИН» в Харьковской области. Добрый вечер, Кирилл. Здравствуйте. Кирилл, мы когда-то уже обсуждали с вами первоначально еще тогда проект налогового кодекса. Не только у вас, у многих предпринимателей, которые на тот момент успели его уже прочитать, было достаточно много нареканий. Сегодня, вот вчера, во всяком случае, замминистра финансов Татьяна Ефименко сказала, что с тех пор, как его приняли этот законопроект в первом чтении, в Верховную Раду поступило около 5000 предложений, правок, претензий к тексту документа, и они якобы сгруппировали их все воедино, получили примерно 500 качественных правок, внесли и уже вот этот документ опубликовали. Вот от вас хотелось бы услышать, я все еще понимаю, что, наверное, далеко не каждый предприниматель, который нас смотрит, я надеюсь, не прочитал даже уже обновленный проект налогового кодекса. Хотелось бы услышать все-таки, что поменялось, и есть ли эти коррективы в лучшую сторону, скажем так. Давайте вспомним, как начиналось все. Давайте. В первом чтении был принят налоговый кодекс. Так. И даже депутатам Верховной Рады 900 страниц раздали за час до голосования. То есть никто не рассчитывал, что его будут читать даже депутаты. Все дружно проголосовали. В принципе, он должен был, скорее всего, пройти второе чтение как можно быстрее и вступать в силу с 1 января. Но случилось то, что не предвидело правительство. Случилось то, что выступили, в том числе и мы, инструментом для разъяснения людям, что это за налоговый кодекс. Потому что принимается большое количество законов, мы это знаем. И 90%, если не больше, мы просто не знаем даже какие, откровенно говоря. И когда мы начали разъяснять, и когда люди начали понимать, что с ними хотят сделать, в данном случае предприниматели в том числе, им это не понравилось. И мы начали собирать подписи, и 1 миллион подписей мы собрали. 1 миллион подписей под письмами президенту, премьер-министру, главе Верховной Рады. Дальше те, кто сидят наверху, они эти процессы увидели и запахло жареным. Почему запахло жареным? 1 миллион подписей — это 1 миллион человек, это 1 миллион семей. И мы не у всех же собрали, мы это понимаем прекрасно, что все, кто понимал. Прочитать даже то, что сейчас в «Урядовом курьере» распечатано, я пытался, не получается. Это специально сделанный пазл. Вы не поймете, если начнете читать. Для интереса вы можете это сделать. Я действительно сел и начал читать, не сопоставляя какие-то документы, какие-то нормы. Вы не поймете, о чем идет речь. Все вода, без сути, без конкретики. И когда только эксперты, наши в том числе, начали вычленять, потому что это специалисты, в том числе фискальной политики, они начали вычленять и начали разъяснять. И тогда только стало все понятно. Поэтому то, что случилось, вскрыло процессы, которые протекают в середине коалиции, в середине правительства. Вы знаете, что Петр Симоненко обвинил Тегибко в непрофессиональности, некомпетентности, назвал его сдутым шариком. То есть это процессы, которые протекают во власти. Она не такая монолитная, как нам кажется. И что самое важное, что мы увидели, что мы можем повлиять на процессы, находясь в оппозиции. Простые люди, предприниматели в состоянии повлиять и что-то сделать, что-то изменить в этой стране. Это самое важное, что мы должны понять. И, конечно, нужно интересоваться, что происходит, какие законы принимаются и так далее, потому что нам по ним нужно будет жить. То, что касается вашего вопроса, что изменилось? Об изменениях, да. Да. Я разделил бы ради изменения таким образом. Первое – это изменения смешные. Например, автомобиль 6,5 литров, налог 5 гривен на 100 кубических метров. То есть 600-й Мерседес, там совершенно какие-то минимальные платежи должны будете платить. То есть 5 гривен
в случае 6,5 литров. Это что значит? Это значит, что в этом налоговом кодексе не предусмотрено, что богатые должны платить больше, бедные меньше. Все должны платить одинаково. Это первое. То, что касается норм более существенных, например, сократили единый налог, оборот возможный по единому налогу с 500 до 300 тысяч. Это 800 гривен в день. То есть у предпринимателя должна быть выручка 800 гривен в день. Средняя прибыль предпринимателя порядка 15%. То есть он должен с этой суммой платить аренду офиса, если у него таковая есть. А может быть, если еще, не дай бог, есть сотрудники какие-то, нужно им оплачивать зарплату. 800 гривен в день. Если 2 выходных будет, это порядка 1000 гривен. То есть это нереально абсолютно. Оптовую торговлю разрешили. Сказали, пожалуйста, работайте по единому налогу, но 300 тысяч. Это удар по предпринимательству 100%. Мне кажется, безапелляционно. То есть сказать, что, в общем-то, изменения какие-то внесены существенные, да, то это обманывает самих себя, наверное. Ну, смотрите, давайте так. Первое, то, что касается конкретных изменений. Я сказал, еще к ним можно отнести налог на прибыль, например. В прошлой редакции, которая прошел первое чтение, он составлял 20%, теперь 25%, то есть подняли. Это не афишируется, все красивые лозунги, но это не афишируется. Помимо этого, сейчас я быстренько даже хочу прочесть, чтобы конкретизировать. Опять-таки касается налога на прибыль что-то? По инвестициям, но это чуть позже хотел сказать. Налог на прибыль, в том числе освобождение от налогов при инвестиции на первые, они говорят, что на первые 5 лет, на самом деле освобождение от налога на прибыль на 2 года, потом вы платите по формуле 0,25. Это для 0,5, молодых, 0,75. только образованных предприятий. Да, это для предприятий, которые только образовались. Это одно из изменений. Но что это значит? Это значит, что предприятие 2 года освобождается. Если предприятие не свое, так я правильно, если обозначу, вы поймете, то через 2 года они все заплатят. Потому что как только 0,25 льготное, значит сразу же идут проверки, разрешены проверки. Более того, в силе осталось